традиции уже. И это у нас идет из глубины веков такая традиция. Не только чайная церемония, а кофейная церемония. Больше уделялось внимание кофе. Чай у нас употребляли, он назывался дах-чаи. И общаясь с пожилыми людьми, которые родились здесь в Крыму до депортации, они рассказывали, что некоторые травы, они придают силы. Раньше человек очень был подвержен физическому труду, и вот некоторые составы трав, они придавали силу, и после тяжелого рабочего дня человек вот расслаблялся. И вот ими чай воспринимался как лекарство, как средство для того, чтобы восстановиться. То, что касается кофе, вот теперь здесь это отдельная совершенная история. Сейчас прямо на ваших глазах эти кофейные зерна я буду перемалывать вот в таких специальных ручных мельницах, которые называются эльдегермен. И прямо сейчас на ваших глазах буду перемалывать в зерна в ароматнейшую кофейную пудру. Посмотрите, как он работает. Сейчас мы с вами будем готовить. Вы сейчас еще и вкус его посмотрите. Залить водой. Вода родниковая, специальный сосуд, который называется сураиль. Он для воды. Где я принимаю гостей, это комната 19 века. Я точно эту комнату, как в старину было оно, таким же образом здесь эту атмосферу создал. Это единственное сегодня место в Крыму. Второго такого нету. Поднос, которым вы сегодня пользуетесь, ему более 300 лет. Домотканные полотенца, которые украшают полки. Так оно было в старину. Это не копии, это подлинники. И я смог собрать в таком количестве, что полностью оформил целую комнату. И мы вот здесь сидим, как дома, как в гостях, как это было раньше, непринужденно, облокотившись на низких диванах, удобно облокотившись на подушки, которые внутри с соломой. Мы со своим другом сделали точную копию на основе вот моей коллекции. Мы точную копию джезве, точную копию старинного. Особенность этого джезве, что это все с молотком он вытянул. То есть это не паянное, это все цельное. Вот нижняя часть, верхняя часть и носик это единое целое. Здесь идет сужение, чтобы быстрее вода закипала, а кверху расширяется, образует воронку. Это для того, чтобы было удобно засыпать туда и кофейную пудру, и также удобно было заливать воду. Вообще, как раньше пили, я хотел тоже попробовать с таких зарфов кофе попить. Любому крымскому татарину сегодня, если придешь в гости, переступишь порог дома, в первую очередь вам подадут свежайший ароматный кофе. Эта традиция берет свои корни из глубины веков. Я много думал, размышлял над этим, и я сегодня однозначно пришел к тому выводу, что эта традиция связана с гостеприимством. И откуда она берется? Это берется из нашего мировоззрения. Крымские татары – это народ, который сформировался на основе 30 этносов, на основе ислама. Ислам – это определенный взгляд на жизнь. И последний пророк Бога, мир и благословение ему говорил: «Желай гостю то, что желаешь себе». Так произошло, что именно на этом полуострове очень полюбили этот напиток, поэтому, когда гость приходил в гости, ему желали то, что себе желают, то есть это чашечка кофе. Мы видим очень много гравюр, где изображены кофейни, мы видим, где есть акварели, где изображена просто дом, жилище крымских татар, и где они просто свободно пьют кофе. Мы знаем, что там в Бахчисарае там насчитывалось там 20, по некоторым данным там 40 кофейн
численность 11-12 тысяч населения. Очень много атрибутики, да, с этим связано. Каве фильджан, каве каших, шекер макас. Сама процедура очень становится приятной. То есть это прежде всего располагает к общению.